возмущаются люди, ярцевчане. Артур Киреевский. Что за админ в этой группе про Ярцева? 12 тысяч подписчиков. Админ, тебе обращение. Это группа города или группа фанатов Санбоя? Антон Стрелков отвечает. 33 секунды. Артур, ваш город уже планируется переименовать Балтайскую Шамбалу Рока Санбоя. И рассмешили, блядь. Он отвечает, Артур Киреевский спрашивает. Антон, я про группу спрашиваю. И админ, да? Артур, ваш город уже планируется переименовать в Алтайскую Шамбалу Рока Санбоя. Ну, песня Шамбала. Ой, блядь. Ну что, жить для того, чтобы радоваться, иначе зачем? Прекрасно. Жить для того, чтобы радоваться. Ой, бля. Хорошо. Песню надо делать.